Господа российские военнослужащие, к вам обращается командир 2-го штурмового батальона 3-й отдельной штурмовой бригады Вооруженных сил Украины, мой позывной Слип. Уже сутки, как наши парни заняли село Андреевка, весь ваш личный состав либо бежал с поля боя, либо был уничтожен. Также были убиты два ваших командира батальона, а именно Медведь и Шайтан. Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах. И мы предлагаем вам сдаться. По одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим. Желания, сноровки и всего остального для этого у нас более чем предостаточно. Если же вы сдадитесь, я, как я офицер, офицер, обещаю, что, что вас оставят живых, накормят, напоят, напоят, не будут над вами издеваться, и вскоре вы попадете в обменный фонд. фонд. На, на раздумие мы даем вам десять минут. У меня, у меня все. все. Надеюсь, надеюсь на ваше благоразумие.